На конкурс дети читают стихи. Лобова Юля, 6 лет. Родина. Автор Зоя Александрова. Если скажут слово «Родина», сразу в памяти встает старый дом, в саду смородина, толстый тополь в ворот. У реки березка скромница, и ромашка у бугор, и другим, наверное, вспомнится свой родной московский двор. В лужах первые кораблики, наскакалкой топот ног, и большой соседней фабрики громкий радостный гудок. Листик игнав. Маков красный, золотая целина, родина бывает разная, но у всех она одна.